Поздравляем вас, девочки, девушки, женщины, с прекрасным 8 марта днем. Сегодня счастье дарить обещаем мы, потому что ради вас и живем. Пускай ваши глаза зажгутся этой ночью от искренности чувств, подарков, слов. Мы говорим вам спасибо в этих строчках и просим отпущения наших мужских грехов. Любите женщину за грех, который вынесла из рая, а не за то, что лучше всех она готовит и стирает. Любите женщину за грусть, которую от вас скрывает, за то, что рядом с нею груз проблем быстрее убывает. Любите женщину за ум, который и велик, и скромен, за детского веселья шум рассветным утром в вашем доме. Любите женщину за ночь, которую она вам дарит, и за желание помочь, когда смертельно вы устали. Любите женщину за лесть, ласкающую ваши уши, и за бесценный дар небес, сарказм терпеливо слушая. Любите в женщине мечту и интригующую тайну, не унижайте красоту упреком брошенным случайно. Любите в женщине протест, как любит слабых победитель, и просто так, за то, что есть она у вас. Ее любите. Je ne veux pas.
découvrir la vie avec ses peines, ses joies, ses folies.